Спустя год после Майдана сейчас многие говорят о том, что вот реформ мало, они фактически не сделаны, многое на словах или а, а, только на уровне законопроекта. Вот вы сейчас ездили по Украине, и вы, у вас есть инициатива помогать Украине с, с реформами. Как вы оцените ситуацию что сейчас приоритетно? Ну, я скажу так, действительно, в последнее время мне удалось здесь побывать. По-моему, уже пятый раз я здесь за, за месяц-полтора э, и могу сказать, э, что действительно у вас есть все возможности сделать э, хорошие реформы. Из моего опыта я могу сказать, что нужно для реформ: во-первых, нужно хороший кризис, глубокий кризис. Вы это имеете, слишком кризис. даже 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 за много, скажем так. Второе, нужна хорошая команда. Насколько мне удалось вот встречаться с представителями правительства, у вас действительно сильная команда. У вас в парламенте тоже много молодых, юных членов парламента, которые желают делать реформы. Чего не хватает? Может быть, не хватает некоторого политического опыта. И я бы сказал, опыта как раз, как сделать нормальные и ясные приоритеты во всей программе реформ. Что бы я делал, вот сейчас видя вашу ситуацию, кроме военных дел, я бы, во-первых, имел бы очень ясную, ясную политику, что делать с финансами государства, то есть как уменьшать дефицит. Когда дефицит в бюджете где-то 12 или 13 процентов, насколько мы понимаем. Но э, мы имели похожую ситуацию в 2009 году. Я всегда говорил только, сначала говорил только о консолидации бюджета. Как, это, значит? это значит, как уменьшить дефицит, то есть как уменьшить э, разницу между расходами и доходами. Uh -huh. э, и, и я знаю из нашего опыта, что когда государство показывает, что дефицит достигает там 12 или 13 процентов, у нас это было 14, то все мировые финансовые центры смотрят, во-первых, как правительство стабилизирует ситуацию. Когда вы спрашиваете, вот, наверное, общаясь с чиновниками, почему за этот год многие вещи не были сделаны, что он отвечает? Ну, во-первых, конечно, здесь война не помогает реформам. Во-вторых, у вас новый парламент. И новое правительство с новым мандатом появилось э, только, по-моему, там два или три месяца назад. Э, то есть э, я бы не стал э, очень сильно ругать пока что ваше правительство. Я вижу хороший потенциал, вижу те политические проблемы, которые вам нужно превзойти для того, чтобы воплотить в жизнь эти реформы. И наш опыт показывает, что действительно еще одно, что очень нужно для того, чтобы реформы были успешными, это уже нужно требовать от Европейского союза. Нас держало на пути реформ то, что мы практически с самого начала, с начала 90-х годов, сперва неофициально, а потом и официально, получили очень ясное политическое заявление со стороны Европейского Союза, что если мы сделаем реформы и мы будем соответствовать критериям членства в Европейском Союзе, нас будут принимать в Европейский Союз. Мы не являемся более умными или разумными по сравнению с вами. Но как раз вот эта перспектива членства нас держала на пути всех реформ. Вы говорите о реформе государственных предприятий. Это тоже ответственность Министерства экономики, которое сейчас возглавляет Айвара Драмявича. Вы знакомы с ним, как часто общаетесь? И... Что он может сделать? Я его знаю, я его знал, но не, не настолько много знал и до этого, знал как действительно очень успешного и умного э, инвестора. Э, встречался до этого с ним. Э, сейчас мы встречаемся достаточно часто. Действительно, я как я уже говорил, я здесь был уже пять или шесть раз. И, конечно, у него есть очень хорошая профессиональная подготовка, как сделать экономику Украины конкурентоспособной и, и экономикой, которая может быть успешной в европейских рынках. Чего, может быть, не хватает, несколько не хватает политического опыта, но он это набирает очень быстро. Вы говорили э, о том, что именно вот эта уверенность, ну не уверенность, а путь к Европейскому Союзу, четко очерченный из Брюсселя, э, был очень полезным. Сейчас мы видим э, такую дискуссию, что, возможно, не стоит провоцировать Россию. И, возможно, стоит прекратить эти разговоры, по крайней мере, разговоры о вступлении Украины в НАТО. И это может э, успокоить Кремль. Когда балтийские страны вступали в НАТО, это тоже называлось провокацией. Как это тогда обсуждалось? И какие были на самом деле тоже договоренности э, и какие-то разговоры об этом в начале 90-х, в начале 2000-х, когда э, балтийские страны и Литва, в частности, вступали в НАТО и потом Европейский союз? Ну, нам, конечно, повезло в некотором плане в том, в том смысле, что мы, э, скажем, начали свою дорогу по интеграции в западное сообщество, как Европейский союз, так и НАТО. Во-первых, во время Ельцина. Во-вторых, когда мы уже заканчивали свою интеграцию, ну, это было пока что все еще начало Путина. И его поведение было другим. В-третьих, я думаю, что несмотря на всю критику по отношению, которую можно слушать по отношению к Бушу младшему, который был тогда президентом, но все-таки его, скажем, такая твердая позиция, что. НАТО надо расширять нам очень сильно помогло. Сейчас такого такой решительности, по-моему, в Администрации Соединенных Штатов не хватает. Это было бы очень серьезной ошибкой, если бы Запад пошел вот по этому пути, что не надо нервничать Путина, не надо нервничать Кремля. Потому что это было бы отказ от самого главного, самой главной цели, которую Запад должен достичь, то есть помочь России реформироваться. Вы, как политик литовский и премьер-министр в прошлом, имели возможность говорить с Путиным и с российским руководством об этом, о том, что делают Запад, Балтийские страны и Литва в частности? Я имел единственную возможность с ним такого неформального разговора у него там в Подмосковье, Новогорева, как это называется в резиденции местно полчаса мы там провели полтора часа знаете после разговора ну мы там о, о всем там говорили про про Газпром про что-то там еще но я вот почувствовал у него в характере то что мы видим сейчас я вышел и сказал знаете своим вот советникам я сказал знаете мне кажется что я его хорошо знаю он мне напоминает вот парня из вильнюсского пригорода, где жили как раз больше такие русскоязычные такое, ну где поведение всегда было такое хулиганское. То есть если ты показываешь какую-то слабинку, он сразу э, идет вперед и, и, и скажем, там э, объясняться что без драки можно как-то договориться нету никакой, никакой перспективы. Вот это, это как-то мне почувствовалось. Я сейчас как вижу вот все ее поведение, я думаю, вот тогда мне это было видно. Ваше отношение к поставкам оружия в Украину и вот той дискуссии, которая об этом сейчас ведется в Европейском Союзе? Ну, как вы знаете, мы поставляем, как называется, элементы оружия. Насколько я понимаю, мы являемся пока что первыми и единственными. А что это? это такой секрет, что даже я не знаю. А, а я, ну, я могу сказать то, что я думаю, что вооружить э, э, украинскую армию нужно. Даже имея в виду что, то, что Россия возможно что представит э, больше вооружения в свою сторону. Но э, вот из всего, что мы видим сейчас, э, Минск-2 соглашения, Дебальцева и тому подобное, здесь, я думаю, что Запад, включая и нас, мы все должны понять одно. Первое, что э, слова Путина ничего не значат. Ну, это не новость. Слова, какие-то подписи там, в каких-то договоренностях, это ничего не значит. Второе, что тоже ясно, что э, украинская армия, это опять же очень натурально не не, не критикуя армию но э, украинская армия несмотря на всю э, на весь героизм людей она технически не может противостоять российской армии э, которая является побольше и тому подобное э, и запад как я говорю уже должен понять словами верить путина что он остановит свою агрессию нету никакой возможности значит нам нужны действия со стороны Путина, чтобы он остановил свою агрессию, эти действия можно достичь только действиями со стороны Запада. Либо вооружать украинскую армию, либо пойти на такие санкции, которые бы остановили путинскую агрессию уже завтра. Это значит, что это должны быть совсем новые санкции, не, не расширение там того же, что, что сейчас есть. Там. Расширять список еще какими-то именами ⁇ это не изменит ситуацию. Эти санкции они, они действуют, но они действуют только в, в длительном времени. Нужны такие санкции, которые остановили бы Россию сразу. А это, я вижу только единственное. Это исключение России из, из международного финансового расчета системы SWIFT, либо полный эмбарго на покупки газа и, и нефти из России. Как вы видите роль Лукашенко, роль белорусского нынешнего правительства? Ну, у него это звездный час. Первая договоренность в Минске и вторая. Это видно. Но, конечно, если более серьезно говорить, это, я думаю, что как Лукашенко, так и Назарбаев, они напуганы поведением Путина в Украине. И они понимают, что они могут стать следующими целями. Кто-то у нас посчитал, что за время своего правления Лукашенко, по-моему, пять или шесть раз показывал сближение с Западом, что всегда заканчивалось потом опять его возвратом к старым привычкам. Что сейчас в Украине ожидать от и от вашей страны? Ну, действительно, Литва, Литва солидарна с Украиной. Это, я могу сказать, видя все наше население. И, и гуманитарная помощь, и политическая помощь, насколько мы можем. Мы вот как раз пишем письмо э, нашим коллегам из, из консервативных партий э, Европы, в том числе Ангела Меркель и руководство Европейского Союза, что хотя бы продвинулись в том, что поменяли бы политический словарь, когда говорим в вот этой ситуации в Украине. Это большая ошибка все еще говорить о кризисе в Украине или, или украинском кризисе. Объективно все нужно назвать словами очень простыми. Это путинская война, и ее надо так и называть. Когда мы начнем называть это войной Путина, тогда мы станем это сопоставлять с войной Милошевича, и тогда вспомним, что Милошевич закончил э, свою жизнь в Гагском трибунале. Вот хотя бы это сделать. Очень нужно, чтобы в самое ближайшее время, а ближайшее время это мая этого года, э, саммит Восточного партнерства в Риге, чтобы на этом саммите обсуждались не только там технические вопросы по либерализации вызовового режима, что как бы кажется, что это намечается делать, но чтобы на этом саммите руководство Европейского Союза э, высказало очень четкое политическое решение, что когда Украина, Молдова и Грузия сделают реформы и будут соответствовать э, критериям членства в Европейском Союзе, для них будет открыто это членство. Вот это нас, это нас держало на пути реформ через все наши ошибки, политические хаосы и тому подобное. Э, такая же помощь украинским реформам нужна со стороны Европейского Союза сейчас. Никогда не будет, а сейчас.